И нашей студии, глава Маколаевской болдор-администрации Вадим Ариков. Вадим Иванович, добрый вечер. Добрый вечер. Вадим Иванович, проблема транспорта у всех на устах, и эта проблема стопроцентно до сих пор не решена после транспортного коллапса, который большинство горожан застал просто врасплох. Повысили цены на проезд. Это касается как городского транспорта, так и областного. Обосновано ли такое решение? О, а на областные перевозки еще тариф не поднят, но в ближайшее время, конечно же, будет поднят. Вы знаете, то, что произошло в городе Николаеве, транспортный коллапс, который мы были с вами свидетелями, как это происходило. Вы знаете, на самом деле это недопустимые вещи. И смысл на мой взгляд, это э, саботаж и, и в то же время э, шантаж э, непосредственно руководителей и собственников предприятий, которые сегодня э, являются монополистами в городе Николаеве э, по осуществлению транспортных перевозок. Я вам скажу, что есть пять собственников, которые владеют 65 маршрутами города Николаева. И эта компания которые сегодня пытаются бороться за рынок, а не за качество услуги, не за качество э автобусов, которые должны предоставлять э пассажирам. И, конечно же, это погоня за наживой, я по-другому не могу назвать, вот, а не за э, прибылью, которая должна равно распределяться и, соответственно, процентно зарабатываться. Я хочу сказать, что это недопустимые вещи, потому что тысячи николаевцев не смогли попасть вовремя на рабочие места, не смогли попасть в учебные заведения, не смогли попасть в больницы и детские сады. Поэтому я очень жестко по данному поводу неоднократно заявлял и, соответственно, мной направлены обращения как в городской исполком, в прокуратуру области, так и в транспортную инспекцию Николаевской области. Мы, соответственно, должны реагировать на данные поступки ну руководителей и собственников компании, потому что э, ситуация не была тупиковой и эта ситуация создана непосредственно определенными людьми. Но ну, этим будут заниматься правоохранительные органы, а я э, Проводил совещание в этот же день с мэром города Николаева, где высказал свою точку зрения. Я неоднократно говорил на протяжении уже 7 месяцев о том, что необходимо коммунальное предприятие, которое сможет осуществлять транспортные перевозки наших пассажиров города Николаева. И, соответственно, регулировать как ценовую политику, тарифы, так и время распределения количества машин и конечно же это э, транспорт который должен быть большой вместимости для того чтобы было бы гораздо удобнее для наших пассажиров мы должны развивать первое это электротранспорт который более выгоден более качествен и экологически и удобен для пассажиров. И, конечно же, это транспорт большой вместимости автобусы, но опять-таки с уклоном коммунальной собственности. Я как говорил, что это своего рода регулятор, который в любом случае контролируется мэром города, руководителем предприятия, городским исполкомом, городским советом. И такого бы э -э, не было допущено, если бы коммунальное предприятие существовало и работала. Я вам больше хочу сказать официальные вот данные, которые я получил от управления э, Укртрансинспекции в Николаевской области 3.03.2015 года компании, такие как ТФТ, которые обеспечивают маршруты номер 8, номер 12, номер 20, номер 31, номер 32, номер 44, номер 88, имеют в аренде транспортных средств 361 транспортное средство. Из них собственных имеют 4. Это компания, которой мы сегодня в лице городского совета исполкома доверили э, оказывать услугу горожанам. На 3.03 на 8 часов утра количество транспортных средств на маршрутах было 15%. Компания ПИК имеет 300 транспортных средств в аренде собственных 56. На 8 часов утра выведено транспорта было 0. Компания, компания «Автовиола Плюс» 227 транспортных средств, собственных из них 6. На 8 часов утра 3 числа вывели 0%. Фирма «Приват Автолюкс» обслуживают 51 маршрут, 63 маршрут, 81 маршрут, 82 маршрут, 89 маршрут. Имеют 142 транспортных средства. Опять-таки в аренде. Собственных из них 2. На 8 часов 3 числа было на маршрутах 15% транспортных средств. Компания «Гурик Сервис». 124 Транспортных средств из них собственных ноль. Вот э, я не знаю, у комитета, который проводит конкурсного комитета, который проводит э, конкурс по распределению маршрутам, совесть есть, как можно доверить компании, у которой нет ни одного транспортного средства. То есть это можно завтра Зубнику доверить, я не знаю, там, можно будь кому завтра доверить, чтобы он занимался автоперевозками в городе Николаеве наших пассажиров. И так далее этих компаний я могу перечислять, потому что около 2000 автобусов, которые обслуживают в городе Николаеве 65 маршрутов. Соответственно, городская власть должна наводить порядок и контролировать услугу перевозки. Я призвал и буду говорить, повторять эти слова, что коммунальное предприятие очень важно для Николаева. И опять-таки все эти компании, которые не выполнили первое договор, с городским исполкомом, второе – закон э, о транспорте и третье – закон о местном самоврядувании должны понести наказание. Какое будет наказание? Это может быть и разорван договор на определенные маршруты, там, где не были выполнены условия Договора. С некоторыми уже разорвали. И э, я считаю, что необходимо подходить солидарно и понести наказание должны все транспортники, которые были виновны э, в таком транспортном коллапсе, для того, чтобы неповадно было как другим, так и не повторились больше такие ошибки. Я убежден, что депутаты городского совета э, смогут э, принять решение и выделить дополнительные средства для коммунального предприятия, для того, чтобы предприятие смогло приобрести автобусы, троллейбусы, трамваи в этом году. И, в принципе, насколько мне известно, в бюджете города Николаева эти средства уже заложены. Опять-таки, с изменения к бюджету государственному, который был принят и рассмотрен депутатами Верховной Рады в марте месяце, там также есть статья, в которой будут перераспределены министерством около 100 миллионов на электротранспорт. В том числе и попадает город Николаев. То есть мы сможем получить еще с государственного бюджета средства для приобретения электротранспорта, что очень важно, я повторяю, для города Николаева. Я хотел бы еще вернуться к транспортной проблеме. Это связанное с тарифами. Тарифы идет повышение на цены на проезд как в городском транспорте, так и в областном. И вот много было разногласий, споров, заседаний круглых столов, комиссий, но я однозначно уверен в том, что тарифы должны быть подняты как в городе Николаеве и пересмотрены, так и в области. В городе Николаеве уже принято решение и порядка на 30% поднят тарифы. И это обосновано, потому что составляющая стоимости проезда это 60% топлива Как вы все знаете, топливо в Украине повысилось на 100%. В связи с этим, сегодня транспортники берут на себя тоже большую ответственность тем, что они недополучают прибыли, которую должны были получать. Что касается перевозок в области и повышения тарифов, ко мне обратились как компании транспортные, которые обслуживают перевозку в области так и Ассоциация перевозчиков Украины в Николаевской области о пересмотре тарифа на межгородские, межобластные перевозки. И поверьте, это очень важно, так как вы видите, что в области нет проблем сегодня, и все маршруты работают, которые ранее были приняты, обслуживают и села, и города, и районы. Поэтому решение в принципе принципе, уже принято, готовится ряд распоряжений, и в ближайшее время будет поднята цена с 32 копеек до 43 копеек. Это тоже порядка 30%, это без НДС и без страховки. Вадим хочу вам задать еще такой вопрос. На ближайшей сессии городского совета депутаты должны будут, будут отдать свои голоса за признание ЛНР и ДНР террористическими организациями, в общем, и так далее в этой же полемике и риторике. Ваше мнение по этому поводу? Я неоднократно заявлял... И открыто говорю о том, что это действительно бандитские, террористические, российские организации, которые должны быть признаны не только украин, украинскими советами, но и всем миром. Поэтому мы, конечно же, должны данные вопросы рассматривать, поднимать, обращаться к международным организациям для того, чтобы тоже данный вопрос рассмотрели Европейский союз. Я, с моей точки зрения, это гражданская позиция, а депутаты избирались нашими горожанами, жителями области. Поэтому данные вопросы рассматриваются не только в городе Николаеве, они были рассмотрены и в городе Южноукраинске, и в городе Первомайске, и в городе Очакове, и в городе Новом Буге, и в Жавтневом районе. И я практически уверен, что, и не уверен, я уже знаю, что депутаты областного совета также подали проект решения, о признании Российской Федерации э, страной-агрессором. Эм, ну еще раз повторяю, это гражданская позиция, тем более депутаты должны поддержать и вы, выразить это. Сегодня 60% Николаевцев заявляют открыто о том, что Российская Федерация ⁇ страна-агрессор. И мы должны быть солидарны с обществом. Тем более в последние месяцы вы видите, насколько была напряжена обстановка на востоке Украины. И, соответственно, я больше чем уверен, что депутаты рассмотрят данное решение и поддержат. Те, конечно же, кто откажется или не придет, особенно там типа так называемые оппозиционные блоки, блоки но ну, это их выбор, и они имеют право не голосовать, они имеют право вот, воздерживаться. Но, опять-таки... Наши николаевцы должны увидеть гражданскую позицию всех депутатов. Вадим Иванович, нам поступают многочисленные звонки от наших телезрителей. Извечная проблема Николаева области – дороги. Как она решается? Ну, мы буквально на, в прошлом эфире я говорил о проблеме Николаевской области. Первое, в марте месяце никогда не ремонтировали дороги. Мы должны просто это вспомнить. Просто это год за годом проблема в Украине, не только в Николаеве и в области повторяется. Первое, это качество ремонт дорог. Вот. Второе, это э, машины, которые переполнены грузом. Вместо 40 они везут 50-60 тонн, вместо 20-30-40 тонн. И, соответственно, это зима, которая была довольно-таки сложной и разбила дороги в городе. Николаеве и в области. Поэтому проблемы ежегодные в дорог в Украине как не было, так и нет, к сожалению. Мы должны, конечно же, качественно подходить к ремонту дорог, хотя нам эти дороги необходимо уже строить, а не ремонтировать. Во-первых, они устарели сами по себе, во-вторых, некачественный ремонт из года в год приводит вот к таким проблемам. Но я напомню, что в марте месяце дороги никогда не ремонтировали. Дороги ремонтировали в апреле, в мае месяце, когда позволяет температурный режим. Соответственно, УкрАвтодор сейчас распределяет бюджет на области в зависимости от необходимости, от количества, от количества поврежденных дорог для того, чтобы перераспределить между областями и дороги будут ремонтироваться в апреле мае месяце. Будут стараться качественно, будем контролировать. Мы в этом плане открыты. Обл. Автодор является непосредственно заказчиком. Не областная администрация и не областной совет. Вадим Иванович, давайте поговорим о ближайшей сессии областного совета. Какие социально важные вопросы на ней будут подняты? Будет рассмотрена программа программа социального экономического развития Николаевской области 2020. Сейчас идет завершающий процесс, над которым работают работает исполнительная власть, общественники работают руководители крупных предприятий. Сейчас вынесена данная программа на обсуждение депутатам областного совета, которые вносят свои предложения, корректируют вот Данный, данная программа предусматривают стратегию экономического развития, которая также была предоставлена Европейским Союзом как один из вариантов и социальной защищенности населения, она очень важна, поэтому сегодня должны уже доработать депутаты, мы вынесем еще раз на общественное обсуждение и рассмотрим на сессии областного совета. Я практически вот могу уже сказать, что завершен вопрос э, с проблемой детских э, спортивных школ. Это 13 детских спортивных школ, найдено финансирование в областном бюджете э, для пяти школ. Это порядка 670 тысяч гривен а, и с государственного бюджета выделено более трех миллионов, более трех с половиной миллионов гривен для того, чтобы данные школы могли существовать, дети могли тренироваться. Это тоже очень важный вопрос, а, который касается области, потому что школы есть не только в городе Николаеве, в, в городе Очакове, в Николаевском районе, но в Одесском районе. Немаловажный вопрос, который касается долгов 2012-2013 года, это медицинское оборудование и цифра порядка 9 миллионов, которые мы должны погасить, потому что идут штрафные санкции и, соответственно, блокируются счета медицинских учреждений. Я надеюсь, что депутаты примут данное решение, поддержат областную администрацию для того, чтобы смогли погасить долги по приобретенным медсредствам. И также будут внесены изменения в областной бюджет. Это по госпиталю инвалидов войны для того, чтобы наши демобилизованные и военные, которые находятся в зоне боевых действий, могли проходить как реабилитацию, так и лечение в данном медицинском учреждении. Это порядка 600 тысяч гривен, которые будут, на которые будут приобретены медицинские препараты и медтехника что позволит уже сегодня предоставлять услугу и оздоравливать наших военных. Вот. Ну, это такие важные вопросы, которые будут рассмотрены, соответственно, кадровые вопросы будут выноситься, но перед этим должны депутаты рассмотреть на комиссиях, и уже, соответственно, будут данные вопросы рассматриваться на сессии Областного Совета. Вадим Іванович, я благодарю вас за ефір. Я благодарю за то, що ви ответили на всі мої питання. Нашим телеглядачам я хочу ще раз нагадати, гостем нашої студії був голова облдержадміністрації Вадим Маріков. На все добре.